Ладно, еще раз попробуем довериться этой музыке. А, а что, снимать по барре? А, сейчас мы придумаем. Вот ты... такое. Папарацци не заказывала? Так. Так, не мы тоже доверились. Я же рассказала про это. Це одра центру, де посереда проходять заняття для українського і для польського хору. Тут не тільки співають, а ще і танцюють. А це одра центру це така теж, як фундація, я так зрозуміла. І в них тут таке приміщення. Прямо на воді розташоване. Тут у них є і кафе своє, але я туди не ходила. А це тут як музей. І тут різні поробки. Ну, цікаво такі все-таки невелике, як картини, воно злиморські. Цікаво так походити, пороздивлятися. Що тут є у ній? А це той зал, де у нас проходило заняття. Теж бачите різні, різні птахи, зроблені із дерева на стінах. Квіти, такі здорові е, стікляні вікна, які виходять прямо на воріт. Декори скри, ворога втияти. Тільки землю твою не топтали вони, переможну весну принесли сів річок, розправляй покалічеві злими сусідами крила, що взлетіть тих крилах до безмежя висот. настав час відніватись, до віз колів. велика В центрі Європи держава С Гордим півнем і святим Україна Слава тобі героям, слава С Гордим півнем і святим Україна Слава тобі героям, слава Ввижається туристичним містом. Посеред міста є річка Одра, Тече річка Одра, і влітку на ній ходять кораблики для прогулянок. Але я ще ні разу на них не каталася. Треба буде покататися, ціни невисокі, по 50-60 по злотих із людини. От ось така, такий центр Роцлава. Ходила до нас сюди додому, в Парикмахерську, дому нашого. І люблю стригтися цієї польки. Вона так гарно вміє стригти. І буває дуже часто, прийдеш до наших дівчат, пострижуть ну, не так, як ти хочеш. А цій людині показала цьому мастеру. Вона на фотографії показала, що я хочу. І вона зробила так, як я хочу. І мені ще подобається, що вона сама визначає, що, що тобі буде йти, що тобі буде підходити як краще. То я задоволена, звичайно, тим, що сьогодні сходила до майстра, зробила собі стрижку. Таку. вышли с Кариной погулять на площадку на детскую. Но здесь хорошо, еще утро, не жарко, такая красота вообще. Под деревьями прохлада, это просто балдежное состояние, когда прохладненько летом. О! <связывая> здрасте, здрасте. Вчера сделала себе стрижку. Э -э то долго так был голос у меня длинный, где-то полгода. А сейчас сделала стрижку, аж не, необычно. Но мне нравится, что коротко, не жарко. И еще нравится, что постригли хорошо. Я к своей парикмахерше хожу, она у меня пулька, Каролина. Вот. Так что, такие новости. Я я. На, качели. на качели. Покаталась тут трошки. Идем на качели. Сама... Давай, давай. Это моя знакомая девочка попросила, чтобы я побыла с ее дочкой. Тут мы сейчас... Сутречка гуляем, а ты вылезешь туда? Ага, да. О, правильно, правильно. Ух тышка, цей красота! И обратно. Тяжело, да, тащить? Тяжело. Давай, может, шляпку я заберу. Без шляпки будешь? Видишь? играют. Ага. Белочки две. Бег... Это туда побежала, а то сидит. <сOR> <сOR> ага, там он бегает. О, белки попросыпались. А то мы с утра шли, они не бегали, а это уже попросыпались. Ух ты, дивись, бежит до тебе. Ты ее позови. Смотри, бежит к тебе. Зови ее. У меня получилось. получилось, смотри. Видишь, он побежала дальше. Нет, ее говори, ты ее так ты так призывай, иди, иди сюда, говори, она будет идти. А не надо. Что она уже на дерево будет сейчас лезть. Ох и белка. Сидит, ждет. Мало ты взяла. А она, слушай, она их брала, да, в, в лапки? Не брала? Сидишь, сидит что-то кушает. Плохо видно, далеко. Далеко, да? Давай, лапки что-то взяла и. Плохо видно, далеко. Смотри, видишь, далеко. А, чуть -чуть. Ася, Ася, бежит, бежит, бежит. Так, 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 так. что ты ее покормила. Смотри, беленький животик такой красивенькая. Ой, такая красивенькая белочка. Ася, Васик, вот, он две бабушки еще подаст. Ага, не дружу. Смотри, не боится, да? Вот смотри, к людям подходит. Вот ты молодец. Ай, побежала. <соединяя> Где она? Ага, все. Бежала на дерево. Карина, она уже убежала на дерево. Ага, еще выше убегай. Ага, еще выше, еще выше вон побежала. Видишь? Ты же не видно, где она. С той стороны, наверное, сидит. Ого, какой гриб на, вот, гриб вот, на дереве, вот. да? Где, где, где? Ага. Видишь, Ей бабушка что-то дала, и она кушает, сидит. Так, где она тут она у меня? Ага. Наразва. О, увидела я ее. Кушает, сидит. Вкусные, а наверное. А ты снимаю? снимаю, снимаю. Это выполнить. Ну, видишь. белка кушает довольная. Высоко сидит.